Как эта птица содержится? Следующий вопрос. Эта технология, она содержится по-разному соответственно, в фермерских и личных хозяйствах. Она содержится так, как это удобно хозяину. Это бывает и какие-то птичники небольшие закрытые, это бывает и выгульное содержание. В промышленном птицеводстве птица содержится в основном в закрытых помещениях. В настоящее время для интенсификации производства, собственно говоря, для увеличения экономической отдачи. И существует два способа содержания. Это напольное и клеточное. И, соответственно, в основном несушка, промышленная несушка, которая несет пищевое яйцо, у нас содержится клеточным способом. Это многоярусные клетки, то есть это от 1 и до 12 ярусов бывают клетки. Установлены несколько рядов, несколько батарей, так называемых птичники. Бройлеры разводятся в основном напольным образом. И напольно же содержится на глубокой подстилке, так называемой, содержится родительское стадо. То есть те, которые дают нам, те двухлинейные, о которых мы говорили, птицы, которые дают нам финальный гибрид уже для конечного производства продукции. Глубокая подстилка, это, как правило, применяются опилки, либо солома, сечка соломы, либо применяется шелуха семечек для того, чтобы содержать на ней птицу. Бройлеры тоже содержатся в клеточных батареях многоярусных. В настоящее время существует такая технология содержания. Она отработана, она позволяет экономить достаточное количество пола, то есть экономически это иногда более целесообразно, а иногда нет, потому что, конечно, увеличивается интенсивность использования помещения, но ухудшается, соответственно, микроклимат помещения, потому что очень большое количество птицы находится в одном помещении, воздухообмен не всегда успевает достаточно снабжать воздухом это поголовье. И соответственно, ухудшается качество самой продукции птицеводства, то есть мяса в данном случае. Конечно, мы еще в дальнейшем в наших следующих курсах мы коснемся таких вопросов, как заболевания птиц, как диагностика, особенно этих заболеваний, что очень важно, потому что в первую очередь из всех лечебных, профилактических лечебных мероприятий в птицеводстве, это касается всех видов птицеводства, скажем так, является диагностика. Она первична по отношению к остальным мероприятиям. На основании диагностики мы делаем и разрабатываем план необходимых вакцинаций, а птица должна вакцинироваться. И тогда, когда нам говорят, что в колхозе раньше содержалась не вакцинируясь, а у бабушки на подворье была не вакцинированная птица, да, может быть, так и было. Но когда она у бабушки на подворье, бабушка увидела, что птица какая-то хуже стала есть, более стала вялой, она ее убила, все съели. До свидания. В промышленном птицеводстве так мы не поступаем. И, собственно говоря, даже если мы занимаемся фермерским птицеводством с целью, например, не только удовлетворения собственных потребностей в яйце и мясе птицы, а, например, на продажу какой-то производства продукции, нам тоже интересно, чтобы наша птичка была постоянно здоровой, постоянно производила продукцию. И, естественно, нам стоит задуматься о ее вакцинации своевременной и о своевременных лечебных мероприятиях, то есть применении каких-то антимикробных, антикокцидийных средств, каких-то витаминов в своевременном введении в рацион или в выпаивании, микроэлементов, различных других биологически активных веществ, которые благоприятно влияют на организм птицы и ее, собственно говоря, качество ее продукции. Поэтому диагностика очень важна, с нее начинаются все вот эти лечебные и профилактические мероприятия. Как уже я говорил, и мы будем на этом останавливаться, специально посвятим этому отдельную тему по кормлению птиц. Что касается кормления птиц, это важный вопрос. Как я уже говорил, 70% себестоимости любого птицеводства, продукции птицеводства – это корма.
И поэтому важно и качество этого корма, которое также влиять будет и на качество произведенной продукции, а это в последнее время составляет значительную часть стоимости продукции. То есть люди все больше и больше обращают внимание все-таки на качество продукции. Конечно, цена имеет значение большое, но и качество тоже интересует все больше и больше количество людей. И это очень зависит от кормов, от их состава, от рациона, и, соответственно, и вся экономика держится на этом, чтобы корм усваивался вовремя, усваивался как можно более интенсивно, и эффект от этого кормления был наиболее большой в отношении продуктивности и здоровья, соответственно, птиц. И поэтому рацион в промышленном птицеводстве, что касается, опять вернемся, потому что многие вещи в промышленном птицеводстве очень правильные, к сожалению, не учитывают фермеры, к сожалению, не учитывают те, кто содержит даже декоративную птицу. И многие достижения промышленного птицеводства там не используются, а это неправильно, потому что там есть много достаточно и препаратов, и вакцина разработана, и лекарственных средств, и кормовых добавок, которые очень были бы эффективны для поддержания жизнеспособности птицы и для того, чтобы она себя хорошо чувствовала, для того, чтобы она дольше жила. Кормление в промышленном птицеводстве балансируется более чем по 20 показателям. Основные, конечно, это питательность корма, это наличие микро- и макроэлементов, это наличие витаминов в кормах. И об их взаимоотношении, о том, как балансируются такие вещи, мы будем разговаривать еще и уделим этому определенное внимание. И, собственно, вот первый момент я бы хотел закончить на этом, и в дальнейшем будем с вами встречаться на те темы, которые я озвучил выше.